Устроился практически с комфортом. Говорящим сказки земной поклон. Мне бы так уметь разливаться речью, словно рекой, вышивать словами. Я пишу, как брежу, словами тех, чья дорога смерть. Должен кто-то же и за них сказать, коль не могут сами. Они входят без стука, пугают голосом темноту, улыбаются уголками рта, или мне показалось. Я смотрю на эту, прости меня, Господи, всю толпу и не знаю, как передать эту их усталость. А вокруг пишут ангелы и драконы. И с их страниц разливаются сказки, плетутся песни, текут молитвы. Я в другой обойме, я небо вижу в щелях бойниц. Где-то тявкают выстрелы, вне времен не проходят битвы. Я беру в ладонь реальгар и сажу, и киноварь, все подвиды, черных, бурых, красных, седых и серых. Я не здешних воин, уполномоченный секретарь, летописец, внучатый бастард старика Гомера. Говорящим сказки земной поклон. Если грянет гром, им придется петь нам среди огня, чтобы мы держались. А пока затишье, я буду чьим-то нелегким сном, заржавевшим в поле осколком злой оружейной стали.